будинку знаходиться в документах мешканців будинку за адресою міста Суми е-е сільхозтехнікум 23. Декларація, розповіжте. Медблагово піддержано ну, річною комісією. Комісія рекомендує застосовувати жовта жовт жовт і сірий, жовто-коричневий. Жовта, коричневий покриття. Що? І він от надійно Так, він Саша сейчас там директора будка нас поїхав. Погод. Да, застосування <пири> жовто-коричневого покриття. Я не знаю, як ви людину довели до такого, але він уверен, що в нього пытаються забрати участие. Він уверен, що АБК робота на заказ, оформляє якісь нелегальні документи, а потім у людей забирають. Я бы я знав, б, я її б, вже разів два скасував цю Нет, так і пишем. скасувати жовто коричневый попасть. Ні, ми будемо доправили в комісію по законности. Мы же до нас Це жовто ну не машин, мы же. Предлагаю вынести на сессию. Проект рішення составили, желтый коричневый Я не знаю. Я тоже не его не вызывать, потому что полчаса потерянного времени. Я говорю, и вот это как бы... Это. Еще раз, давайте, Хайс свернется до...

ми заперечуємо щодо фокусування жовто-корічного папірця, чотирьох підписами Самокравченка Олександра Івановича, який знаходиться в документах мешканців будинку за адресою Суми, сегос, техніку, 23. Немає заперечень? Ні. Хто за? Проти Шість за. Так. Значить, звернувся до нас. Ріктор Сумського державного університету Василь. Я. Територія по вулиці Першої Замостянська між будинками 10 та 20 навпроти гуртожитки номер 2 та 3 Сумського державного університету вже довгий час потребує благоустрою. На сьогодні чагарники та пустир створюють небезпечну та дискомфортну ситуацію для студентів. На даній території неодноразово були зафіксовані випадки грубого порушення громадського порядку, що стало причиною численних звернень до правоохоронних органів. За ініціативою студентів було вирішено прибрати дану територію та створити сквер, що дасть можливість молоді та жителям прилади території уникнути ризикових ситуацій і з користю проводити вільний час. На даний момент студентський актив залучає кошти з грантових проєктів, шукає підтримки місцевої адміністрації та спонсорів. Сумський державний університет готовий вкласти і власні кошти у створення скверу. Проте зазначена територія знаходиться поза балансом вищого навчального закладу, що не дає законних підстав здійснювати будь-які роботи на ній. У зв'язку з цим просимо вас передати вищезначену територію у користування Сумського державного університету з метою її подальше без капітального будівництва благоустрою. Повагу реакції Сумського державного університету. Оля словах, Вы нам что-то скажете, да? Но ну, я так думаю, я могу сказать, всего... я им давал уже ответ. Давайте выясним. Я им давал ответ. То, что они хотят, это магистральная улица по Пагентрана. Нельзя передавать я вам аренду. Отдаю. Держава это магистральная улица, объездная, будущая, будем так говорить, магистральная улица по плану это данный по объезд. Ну, тогда, я думаю, как бы давайте мы. И ответ на Васильева пошел еще месяц назад. Вернее, не пошел, потому что у конверт был. Потому он не знает нашего ответа. Кого нету? Конверта нет в управлении, потому он нашего ответа еще не знает. Но ответ месяц назад еще был подготовлен. Но я пропоную, давайте так. Может, мы запропонуем тогда управлению местом на даты видеть? они же не дают. Ректорам державного университета. Так вид, говорит, вот. Ответ есть. за подписью Быкова еще месяц назад. Не, я А как можно другим путем регулировать вопрос, чтобы они эту территорию обслуживали?

Значит, да. студентов копать и вот и Может, Можете мой ответ, я, я сейчас распечатаю, приложить его нет, так а проток не протоколу и ответить. А ты от а от комиссии комиссия Зачем? Ага. Тут на комиссию нема, тут есть на мисского а, -а, -а. а Я думал, на комиссию не отдельно написано. Ну, я на него отвечал. Давайте рекомендуем управление местного будного Да. да? На та вид по виду. Которая уже надана. Да?

Ивановна, давайте вы два слова, потом мы дальше будем запустить. Значит, на прошлой там за прошлой комиссии, рассматривался такой вопрос. Значит, в на, у наш, в нашей компании э, строительной компании Федорченко в аренде находился и находится земельный участок э, урочища Коптиевщина. Это под эксплуатацию карьера. Срок договора аренды закончился 4 июля текущего года. В апреле ранее этого года было принято решение сессии, где нам дали право на подел земельные делянки. В связи с тем, что мы отработали, там у нас есть заключения, там есть комиссии, выставок институту. земельного, що ми відпрацювали з 3 гектарів 1,55, значить, дали ось вот таке рішення на поділ. Получив таке рішення, ми виконали проєкт, технічні умови і подали на вашу комісію з питанням дальнішого затвердження отримання договору оренди. Ну, цією вашою комісією, чи в той період, ви, значить, не прийняли це рішення. Я би хотіла узнати, чому і як поступити зараз. Мы работаем без договора аренды, причем решение сессии уже есть первое. Осталось только получить договор аренды. За проект. Да, а затвердый мне... проект Какой Коптивщина, есть? урочище Коптивщина, песок, карьер, по добыче а, песка. Да. А как же вы работаете по договору аренды? Ну, как все, договор аренды есть, есть решение 13 в апреле, то есть закончился в июле. А в апреле я уже имею решение на подел и на отрывание Но до обработки. аренду вы же не платите? Как это не платим? Вы за кого принимаете? Платим аренду, а как же? А салат, Платим почему? и эксплуатируем. Согласно законодательству, салат. если нет разногласий, то аренда подолжена. Тем более есть уже решение. В апреле есть решение на подел, есть земельные деления. А в іюрі только закончилося. Далі мені осталось только затвердити ту тексту документацію, яку ми надали, і отримати договор орету. Повторно. Повторно вопрос. Це затвердження технічних документів. Проєкту зміни. Внесення змін до договору. Так, внесення змін. На работе его нет. Присаживайтесь. Говорю, присаживайтесь. Есть запытание. Куда-то? куда Колдовский, Куда-то? А? Все то есть? І можу просто запитати, перш коли генерую. Нічого. Все, дякую вам за І я вам дякую, в той раз теж не було запитання. Однак ви не проголосували. Я що ті у кожна Ну, я спрашивать, це это вже що спрашивать, Уже поїзд ушов, що мені спрашивать? Я сейчас от спрашиваю, чи у вас є питання? задавайте. якщо ні, то я вас прошу підтримати, бо ви ж розумієте, що в мене є Уже рішення, еще не закончился договор аренды, У меня уже есть решение сесії. Дано мне право на поділ земельной ділянки. Все Виготовили тек документацію, надали. Я прошу надати звору. А вы сейчас платили земельні ділянки? всю земельну ділянку сейчас платите оренду. Ну, обязательно. Податок платите чи оренду. Платимо оренду, плату. А що буде с тем, що вы? Ви... Так это же вода, это же песочные карьеры, это озера. Это вода. Рекультивацию мы сделали. Рекультивация сделана и дальше вода. То есть это же не то, что там еще были бы у вас сомнения, там оказался участок, брошенный, отработанный. Ну, конечно, привезены в порядок и Это же водоем, это же механический способ добычи. Это водоем. Озеро было, озеро осталось. Берега привезены в порядок. Говорить, это там, да, вы, где вы на Голубых озерах Да, говорили? ну, да. ну да, так они да, там и... называются. Ну, там порядка что-то маловато. Руководство. Руководство. Да, Руководство. Да, ну, да ну зачем то, вы так то, сразу, Анатолий не, Григорьевич? Вы задали, спросили. А я сказала, вам раз... отвечаю, там порядок, ну, пожалуйста, приведите право. На мою думку права". порядка там очень мало. Особенно. Ну это что, ебан что особенного? Я имею право. Вы... Да вы все имеете право, я же вас уже почула, что вы имеете право. Все очень хорошо, что вы начали чуть. Компании, я всегда вас слышала, слушайте, перестаньте. вашей компании со слухом, особенно у вас всегда свое мнение наверху стоит, чем других людей. Не знаю, почему это так. Свет, я еще подходит. есть запитание? Нема. А на какую там глубину? Вы можете... Я же директор по вопросам экономики, да. мне сложно ответить. Все есть проект, все по проекту, то есть там заключение комиссии есть, инспекция инспекции земельной, ну, как бы вопрос. А карты Намыва где ваши? Карты Намыва есть, все, их там несколько. Все, ну, кому ну, нужно, все привезли. Вы же понимаете, у нас э, только была проверка. Экология проверяла. Не, да, да. да, у нас все. А под карты Намыва вот, у тоже как бы аренда? Что значит такое? Карты намова это площадка земельная. Вот мы ее дальше, там остается 1,55. И мы на этот участок заключаем договор остается. Да, остается полтора гектара. Это наберу позже. Ну, вообще. Ну, я буду ждать, тогда выйду. Вас прошу, вы же сейчас будете голосовать? Потому что... Да? Я подожду, скажите мне. Давайте вызначайтесь. Ситуация понятна? За твердой проект области змеиного доллара. То есть будет просто за землю половину платиться, правильно? За землю делянку. Уменьшается площадь, носится змеи площадь, и естественно же и валенная. Нет. Не могу заплатить. Ставим на голосование. Шанов. А по договору як там було? Ну, была земледелянка. Полностью была зельянка. Она разработалась. Вы же дали дозвол на Я так понимаю, это тот карьер, где мы вот ездили на лодке, катались вот за ним, там где вот так, вот так и вот так. Как раз ровненький благоустройство все сделано. Как раз экология сказала, что да. нормально. Да. Но. Поэтому, я думаю, как бы, это наша особистая думка, да, каждый вызначится сам. Я говорю, ну, мать зауважит, за поречень, за да не надо было в комиссии поддерживать. Дуже много дадут Нет, за поддержку тебе. Да. Визначаемся? Кто за? Против? Утримался? Один за? Четыре, пять утрималось. Решение не принято. Если можно, там кто там есть э, с присутних. Ну, Кравченко. Ні, Кравченко ми розглянемо. А ще товці заглядали. Комісія вирішила підтримати скасування, щоб річця проте да. і щоб він звернувся до мешканців. <пореження> а, не заперечив, що скасування.

у нас уже было разрешение. фирма, которая... оформляла нам э, документы, они просрочили, не успели. У меня закончилось... Э, О, вот... вот это вот было крутое. Да, у меня просто закончился срок ДИИ вашего решения. Дозвела. Да, дозвела. Я просто дозило. не успел документы оформить. Дозило. Мне протянули... Да. земли была, долго тянулась. Так, те же тоже у вас уже документы. этих... Ну, ну, мы ну, там, когда кадастром если... делал, мне сказали, не они сделают все как положено, когда я получу по новому разрешению. Да, потом угу. году Вам отдали дозвил. Да, я начал а работать. Так, Пакет документов. Но тогда было не было грошевой оценки земли, и ее сделали мне только аж в феврале месяце. Якого рук? 12. И дотянули мне до 12, до, получается, пока... На... До термина. Это... То есть год делали Да. Больше. Ну, Года 4 месяца. Полностью весь пакет документов затянули мне. мне не а кто фамилия, имя, отчество того человека, кто затянул? Ух, я не знаю. А, вы имеете в виду катастрофу которые? Или... Ну, где затянули, то есть нам просто надо понимать, что мы человека пригласили сюда еще посадить, чтобы его выгнали с работы, может быть. Вы знаете, может быть, там... другую информацию нам даст, чтобы там? вас и не было так. Все по да. чуть-чуть затянули, да? Да, понимаете, там, получается, неделька-две. Давайте все поменять. Все. Да. Я же даже не, просто, не знаю. Понимаете, как бы, чтобы вы просто для себя немножко понимали, есть такая у нас еще комиссия которая там выконком принимают, да, по нанесению сбытки в сумские мисские громаде. Вот если, скажем так, сейчас взять и посчитать от 2011 -го года по сегодняшний день, допустим, взять ту, тот коэффициент, который вы платили за эту землю, да, если бы 56 тысяч, то дело передается прокуратуре открывается криминальное криминальной По факту, ну, там уже вы доказываете, что вспоминаете все фамилии, кто сколько задерживал, чего, все больше. Понимаете, они уже все привлекаются в виде свитки. Всем? То есть вы платили какой-то налог? Платили. На сегодняшний день платили, да? да. Податок, да. податок или? Да. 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 Предыдущему хозяину он платил, ну как, на кого сейчас был последний договор, каждый месяц, ежемесячно да. все, оплачивается, все оплачивается и по сей день все платится. Это не арендная плата, не, платили аренду или податку? Один вот, 500 Податок. или три? Сейчас скажу. Значит, дело в том, что -то получается, по подковому году платит, платит предыдущий, Ну, на кого был долг? Ну, на кого был долг? Я я бы бы он вносил, мы как бы ему... Действующий договор на договор на И у него кончился, он тоже просто платит, у нас деньги по предыдущему дому. Он тоже закончился... По старому да? да? Попали на него, уже закончился? Да, а, а, Нет, а у него не он закончился У него был тогда, когда я... За эту делянку все время, каждый месяц, вносится деньги. Он ну, ну, то, то есть то, ну, то, у вас на сегодня все-таки появилось желание? Должен, нас, да мы всегда, всегда в темпе, когда берем. Да будет да прозор. <связь> Хорошо. Да, да. Есть запросы? Нет. Спасибо. Спасибо. До свидания.